По-моему, они уже догадались, что сейчас будет, да? Да, мне кажется, уже поняли. А сейчас будет музыкально-технический сейшн ресинт. Где два Ивана Попов? И Федулов! Что мы сделаем, а? Сегодня с помощью кусочка фольги мы направим на путь истины нашего старого доброго друга. Ну, вы, наверное, догадались уже, о ком идет речь. Не нуждается в представлении. Вот это вот. Да, он. Мы подготовили инструмент к экранированию, то есть все платы демонтированы на данный момент, клавиатура демонтирована. Вот они, эти два шлейфа, по которым бегают данные. Вот по этому шлейфу у нас опрашивается панель управления. Я думаю, самое время приступить. Потребуется паяльник, само собой, потребуется небольшой кусочек фольги, припой, скотч двусторонний, скотч обычный и, как ни странно, нафиг ненужный картридер. И первым делом, что мы с ним сделаем, это отрежем ему хвосты. Отрежем и выбросим его к чертовой матери. Что нам нужно отсюда? Вот это вот так. Вот это тоже в помойку. Так, нам нужен небольшой кусочек провода. Один, тоненький. Снимем изоляцию с него. Не сломать бы ноготь. Выворачиваем его отсюда. Вот так вот. Да. Там что-то сыпется, какая-то детская присыпка, наверное. Так, эта изоляция нам не нужна. Нам нужен один тоненький проводок. Остальное нафиг. Примеряем длину. Нужно вот здесь немножечко с запасом оставить. И с другой стороны немножечко с запасом оставить. Вот примерно вот так. Да, остальное мы отрезаем. Провода еще чугунные у этого картридера, не лудится нифига. Мы берем где-нибудь вот как оставляли запас, да? Вот где-нибудь вот здесь паяльничком раз так. И с другой стороны делаем то же самое. Отлично. Нам понадобится ножик канцелярский. Зачищаем этот провод. Аккуратно, чтобы его не отрезать. Нужно только снять изоляцию. И вот так ее снимаем. В итоге у нас должно получиться что-то вроде этого. Чуть-чуть скрутим, чтобы он особо сильно у нас не распушался. Нам понадобится двусторонний скотч. Мы приклеиваем его прямо к шлейфу. Вот так. Отрезаем. Еще один проход с другого края. И также отрезаем. Снимаем со скотча защитный слой. Сняли. Вот так отлично. Что мы получили? Залуженный провод с одной стороны, с другой стороны, посередине он у нас оголенный. То есть вот этой вот самой частью он будет касаться экрана. Мы теперь берем, прикладываем вот этот кабель. И вот он у нас прям приклеивается к двустороннему скотчу. Все очень легко, просто, красиво. Похоже на правду. Теперь мы берем вот этот кусочек фольги и наклеиваем его сверху. И фольга у нас с этим кусочком кабеля соединяется. И вот так вот можно его еще раз обернуть. Еще раз обернуть. С этим пока все. Берем обычный скотч. Зачем это нужно? У нас здесь уже земля получается, чтобы не коротнуть ни на что, собственно. Всегда мечтал, чтобы краешек скотча как-то подсвечивался.
Отмерили, отрезали. Теперь прикладываем. Отлепись от меня. Вот так. Все. Оборачиваем. Кран мы изолировали. Так, и еще один кусочек. Все, вот оно у нас спрятано в изоляцию, чтобы у нас все соединилось с землей. Вот с этой стороны зачистили небольшой участок полигона земельного. Нужно вот этот кабель к нему вот так припаять, что мы сейчас и сделаем. А вот мы его с одной стороны вот так припаиваем. И на ответной части, на материнской плате, мы сделаем то же самое. Вот с этим концом. И вот у нас все готово к торжественному запуску после небольшой модификации. Включаем аппарат. Ой, это было громко. Где тут ползунок громкости? Поднимаем. Все, и мы слышим только чистый белый шум. Никакого фона больше нет. Все чистенько. Никаких пульсаций. Только полезный сигнал. Все, аппарат исправен. Сегодня мы будем крутить его звуки. Ну не крутить, так пощупаем, что тут есть. И главному герою в спину топор.